Наше знакомство было случайно. Поздней весной цвел бушующий май. Ты разлил кофе, споткнулся нечаянно. Я улыбнулась тебе невзначай. Было так весело, шумно и быстро. Я громко пела, в танце кружась. И не заметив, как вспыхнули искры, просто влюбилась, за руки держась. Это все май, и весна зашумела, сон не идет, весела, как дитя. Это пройдет, просто ты приболела, так опрометчиво думала я. Даже не знала тогда, что отныне я потеряю покой и лицо. Сон потеряю, ключи от машины, зонт, кошелек, аппетит и кольцо. И, наконец, оказавшись так близко, мы узнавали друг друга на вкус. Сопротивляться не было смысла. Чувство проснулось, и я не стыжусь. Первый раз в жизни плыву по течению. Мысли рассеяны, в сердце просто и нежно в момент наслаждения. Это не может быть самообман. Это любовь. За окном непогода. Нам хорошо все дни напролет. Страшно, неловко, но это свобода. Пусть будет так. А весь мир подождет.